Музыкальная сказка «Скрипкин дом». По оригиналу «Кошкин дом». Бим-бам, телебам, на дворе высокий дом, ставенки резные, окна расписные. А на лестнице ковер, шитый золотом узор, по узорному ковру сходит скрипка поутру. У нее скрипки, на ногах улыбки, до ушей улыбки, а еще две рыбки. От улыбок блак-лак, от рыбок кряк-кряк. Платье новое на ней стоит 1000 рублей, да 5000 тесьма, золотая бахрома. Выйдет скрипка на прогулку, да пройдет по переулку, смотрят люди, не дыша, да чего же не дыша. Да не так она сама, как узорная тесьма, как узорная тесьма, золотая бахрома. Да не так я тесьма, золотая бахрома, как угодья и дома. Про богатый скрипки дон мы сказку поведем. Да сиди, да погоди, сказка будет впереди. Слушайте, дети, жила-была скрипка на свете, заморская, ангорская. Жила она не так, как другие скрипки. Спала не на рогожке, а в уютной спаленке. На кроватке маленькой укрывалась алым, теплым одеялом и в подушке пуховой утопала головой. Тили-тили-тили-бом! Был у скрипки новый дом, ставенки резные, окна расписные, а кругом широкий двор, с 4 сторон забор. Против дома у ворот жил в сторожке старый альт, век он в дворниках служил, дом хозяйский сторожил, подметал дорожки перед домом скрипки, у ворот стоял со смычком, посторонних гнал долой. Вот пришли к богатой тетке 2 племянника-сиротки, постучались под окном, чтобы их пустили в дом. Тетя, скрипка, выгляни, как рыбка, есть хотят скрипята, ты живешь богато, обогрена скрипка, покорми немножко. Кто там стучится у ворот? Я Скрипкин дворник, старый альт. Скрипкины племянники. Вот я вам дам на пряники. У нас племянников не счите, всем охота пить и есть. Скажи ты нашей тетке, мы круглые сиротки, изба у нас без крыши, а пол прогрызли мыши, а ветер дует чили, а хлеб давно мы съели. Скажи своей хозяйке. Пошли вы, попрошайки, небось хотите сливок? Вот я вас за струны. С кем говорил ты, старый кот, привратник мой Василий? Скрипята были у ворот, поесть они просили. Какой позор была сама! Скрипенком я когда-то, тогда в соседние дома не лазили скрипята. Чего от нас они хотят? Бездельники и плуты для голодающих скрипят. Есть в городе приюты, нет от племянничков житья, топить их в речке надо. Это пришли гости.
Добро пожаловать, друзья, я вам сердечно рада.